Мене звати Андрій Павловський, журналіст громадського телебачення Гром тв Ми провели власне розслідування, знайшли людину. Він нам розповів про те, що з ним сталося в будівлі Київської міської державної адміністрації з 26 шостого 27 числа. От його звати Володимир Яременко, він був активістом Євромайдану. Около 9 часов вечора 21.00, Я захожу в палатку. Зашли три человека в масках, задали вопрос, представиться, я показал документы, вот. наличие карманов, проверили, они мое. и дальше попросили пройти с ними. Перед тем, как мы выходили, был наш старший. Скажи его фамилию, если вдруг а, журналисты захотят да, найти знаю. его, мы обязательно телефон этого человека тоже дадим, для того, чтобы вы могли, а, как бы, логом... прямого свидетеля опять же все уточнить. Фамилия Ломоносов. Когда мы подошли к МДА, мы зашли через центральный вход, спустились в подвальное помещение. Я задал вопрос, что, куда, зачем и как, что, где, когда. Простыми словами, никто ничего не говорил, не отвечал. Я понял, что кого-то искали, вот, либо наркотики, либо какие-то мобильные телефоны. Да, был такой вопрос, я припоминаю. Я говорю, никаких отношений я к этому не имею. Меня до пояса раздели, положили на топчан били палками, накрывали матрасом, потом встали, поливали водой, потом опять положили, били по пяткам, по ребрам, били по голове, одели противогаз потом. со шлангом, пускали дым туда, в него, в этот шланг. Привязали за руки, затем за ноги. Я находился в подвешенном состоянии. С 9 часов до ноль до полночи ночи. Это все длилось. Были ребята с нашей палатки, появлялись там. Я видел двух как бы свидетелей, да, можно так сказать. Приходили люди в палатку в тот вечер, после того, как меня забрали. Якобы как извинялись, но... Тебе назвали фамилии этих людей? Назвали мне фамилии этих людей. Мирошниченко был, вот, сто процентов. Вот, и некие вторые. Заступник начальника штаба Афганцев, выходит Валентин Станиславович. Дякую. Люди жалуються, Будь ласка, ми не вірили в це, але була одна жалоба, і була втора жалоба, була третя, ми ходимо, будемо говорити, діжорами варто і по Майдану, і люди підходили і нам розказували про це, що є сквірна, але вірити було тяжко. Я не називаю, і не, так далі, це є у них, служба охорони. Але він виявив. Цю кімнату він її ліквідував. Це було три турні, будемо, говорити, які не від свободи, не від якої партії, два були охранника і один волонтер. <тас> і займались, помимо того, ночами. Це це було. Ловили людей на підпитку, щоб вони були трохи неадекватні. Заводили туди і говорити, літрима захисна. удаляли свои ведомые похоти всех людей, которые не в партии свободы были извинены.